Так, решил я немного отдохнуть и заодно совместить приятное с полезным. Так, привез для посадки ирис желтый, а там аир. Я в прошлый раз, когда отъезжал, я здесь перекопал. Вот видно козиные следки. Так, вот приготовив фотоловушку поставить. Я еще буду настраивать. Еще аккумуляторы даже не подключил. Ну, аккумуляторы здесь замаскированы. Вот. Аккумуляторы вот привязаны, висят. Вот они замаскированы. Я еще что сделал в прошлый раз. Ну, по снегу хорошо следить, а вот когда снега нету, так орехи. Да, конечно, еще движения никакого не видно. Я делаю что? Перекапываю там, где узкий проход, где дорожка. Ага. Тут кто-то покопался. У меня аккуратно было. Кто-то перекопал. Но вроде собачий след я вижу. У меня все аккуратно было. Мне хорошо тут покопаться в земле. Ну, раз, поправив, все. Ну, сейчас сушь. Если после дождя вообще отлично. Все видать было. Ну, вот узкий проход. Дорога когда-то была заросла. Или что здесь было? Иду к другому такому месту. Так. Здесь тоже непонятно. А вот вижу. Это лосиный след. Вот сюда лось наступил. Потом сюда. Все, больше здесь ничего не было. А, что-то было легкое. Ну, похоже, что собака бег. Вот он и здесь, и там попавший. Ну, на сухой земле плохо видно. Ну, вот голубику посадил. Да, почки тронулись. Но она, похоже, вот даже цвести будет. Ну и наступил кто-то копытное что-то. Что-то небольшое, может лосяня или олень. Я наносил сюда с подвелки шипулек таких с подстилкой лесной. Так обложил. И зарастать не будет. И глица, когда перегнивает, кислота нужная для голубики будет. Ну вот это кабан рылся. Вот здесь он тоже рылся. Ну, наверное, там, где я перекопал, он тоже порыл. Проверял, что там такое. Ну, клюква, как бы. Вот это. Сидит. Вот усы. Вот я распрямился.
Ну, мне кажется, все нормально. Влаги хватает. Ну, правильно, сейчас ночи часто холодные бывают. Может, ей непривычно пока. Ничего, адаптируется. Все посадил, все полил. Поливать хорошо просто пакетом. Не надо какую-то емкость тянуть с собой. Если порванный пакет, 2 пакета, 3 пакета. Вот здесь 3 вместе пакета. И все нормально полил. Ну, немного обмочусь. Ничего. Так. Вкратце. Вот это старый стебель с семенами. Это щавель прибрежный. Вот там осока. То есть кажется, что здесь есть. Это камыш болотный. Камыш лесной. Вот это. А, там в воде что-то похоже на рдеста видел. Ну, пока не уверен. А, с той стороны я еще видел хвощ. Ну вот посадил. А, еще один куст голубики не полил. Вот аир, конечно, от его запах идет отличный, вообще завораживающий. Вот ирис желтый. Ну и так, дальше. Там и с той стороны трохи посадил. Будет видно, что это получится. Все, смотрите видео с фотоловушки.